создание такого музея, она эта идея сама родилась у бывших политзаключенных, которые после восстановления независимости, они просто решили, что народ должен знать, особенно будущее поколение, знать, за что они боролись. Потому что много можно рассказывать, а лучше прийти и посмотреть. И вот когда молодежь э, спрашивает, а почему этих людей закрывали в карцеры, в камеры, почему их расстреливали? И потом им объясняешь, что это они не хотели а вот с этой властью когда дружить и сопротивлялись. И, и не понимают, так как можно так. И им очень дико слышать, что это было. Советские люди, они там воспитаны на фильмах, там, на книжках, на всей этой вот э, переподаче советского э, образы чекиста и то, тому подобное, то, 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 они как-то еще это понимают, а молодежь не понимает. И поэтому вот души были политзаключенные, они решили это создать, музей, ну а многие, которые поддержали эту идею, все-таки ее и воплотили в жизнь, вот уже после независимости. И в 1992 году уже даже расстреливали людей. Люди знали, конечно, знали, что это комитет госбезопасности, что это большое здание. Те, кто был из семей, которые пострадали, они знают, что там, внизу, находится тюрьма. Но, знаете, ведь не придете и не спросите, а у вас есть тюрьма, Если, например, там в подвалах. Нет, такого не было. И люди понимали, догадывались, но быстрее проходили мимо этого здания это были только суды и для судов. Это вот внизу там были как вспомогательные помещения, там и дрова хранили и всякие э, хозяйственные вещи. А вот только когда в 1940 году уже НКВД, Народный комиссариат внутренних дел, здесь обустраивают как спецслужбу, как главное здание для себя, вот они тогда и подготавливают тюрьму для политзаключенных, тех, кто борется против советской власти, либо может бороться. Советская пропаганда, которая была уже с 1917 года в России, она потом перешла плавно в на нашу страну и в другие страны. А мы, конечно, много сделали для того, чтобы люди в основном верили в красивую сказку, в коммунизм, все думали, что действительно когда-то это чудо свершится. Потом уже никто не верил, но все равно жили по старинке. И, знаете, у нас много, конечно, людей, которые вспоминают советские власти. Советскую власть и времена советской власти ну, не самого худшего периода, потому что сейчас капитализм и многие просто не могут выжить. И вот пожилые люди на пенсии, и все это очень большая проблема, и не только у нас, а и всюду, я думаю, в бывших постсоветских <свят> странах. Но то, что работала эта советская пропаганда довольно-таки большими масштабами, это вы вспомните в каждой библиотеке марксизм, линиизм, теизм, все это а, пробивались в любой школе, в любом университете, в армии. Все это делалось для того, чтобы человека, как говорится, подготовить, чтобы он а, радовался той жизни, которую ему предложили. И вы знаете, как а, надо было, может быть, как в писании 40 лет ходить, и чтобы молодежь а, ну, уже, которая сейчас не помнит советской власти, совершенно по-другому думают, и они совершенно по-другому все воспринимают, и это, конечно, хорошо. Для меня лично это, конечно, очень важные события, которые были в нашей стране, я имею в виду и нацистская оккупация, и советская оккупация. Дело в том, что оба моих деда погибли при этих оккупациях. Один погиб от нацистов, другой от советов. Поэтому обе оккупации они, конечно, я их воспринимаю как очень страшный урон для своей семьи, для своей страны и для мировой политики. Знаете, люди, которые здесь работают, они не просто так пришли, потому что зарплаты здесь очень низкие. В любом другом музее выше даже зарплаты, но здесь люди работают больше даже по идейным соображениям. Люди, у которых прадеды, э, э, отцы, матери были в ссылках, э, в депортациях, либо арестованы, либо просто люди э, с патриотическим взглядом на жизнь, они понимают, что, ну, как не все нужно деньгами измерить. И если ты не будешь работать здесь, может придет человек, который будет работать уже, а может быть специально подавать так, эти, ту информацию, которая не будет правдоподобна, либо искаженной, Поэтому лучше люди, которые сами здесь хотят работать. Mm -hmm. Лучше, конечно, было, чтобы ваши ребята из группы современные здания, там, где не прослушиваются, их, там, где их не контролируют другие спецслужбы, и там, где действительно могут они работать на благо своей страны. А те старые здания, конечно, лучше оставить под музеем. Я понимаю, что это одним взмахом а нельзя сделать. И это может быть процесс время, но надо верить надо верить, что когда-нибудь в вашем здании будет такой же, может даже лучше музей, а ваши ребята из СБУ будут работать в более современном здании.